Всем добрый вечер, утро, день, вечер, смотря какое время суток вы смотрите это видео. Добро пожаловать на канал Евсиков Плей. Сегодня, значит, смотрим стук в дверь, значит, какой-то М. Найт Шьямалан, короче, русский трейлер, субтитры, фильм 2023, короче, давай смотреть. Universal. Он будет, я думаю, что да, конечно. Да. Я очень сильно надеюсь, что это два брата. Ля топает какой кабан. Угу. Меня зовут Леонард. Приятно познакомиться. Что ты здесь делаешь? Полагаю, я здесь для того, чтобы подружиться с тобой и твоими отцами тоже. Это не два брата, сука. Но мое сердце разбито. Почему оно разбито? Из-за того, что я должен сделать сегодня. Там женщина держит что-то, похоже на кирку с цепью и молотком. Видите ли, нам четверым предстоит выполнить очень важную работу. На самом деле, это может быть самая важная работа за всю историю человечества. Алло. Мы были призваны объединены общим видением, которое теперь стало заповедью и которое невозможно игнорировать. Мы здесь вчетвером, чтобы предотвратить апокалипсис. Ваша семья была выбрана для принятия ужасного решения. Если вы не сделаете выбор, миру придет конец. Стук в двери. Сделай свой выбор. Короче, ссылка на оригинал, на мои игровые каналы, все находятся в описании.